Сейчас на акценте открутил контролочную гайку. Попробую рулевой чуть подрегулировать. Давай покрути чуть рулем. Туда-сюда покачай. Вот стук. Сейчас чуть-чуть попробуем подкрутить вот этот пятачок. Все, хватит. Так, вот эта самогайка контролочная на 41. Вот, 41 ключ. Ну, у меня вот такой, пиленный мною. А там сейчас посмотрим, какой шестигранник. Так, подтянул рулевое. Давай, покачай рулем. Ага, нету. Ну, остался только скрип вот этого ремблока. Внутри, вот там вот внутренняя часть гайки имеет шестигранник на 19. Это такой ключ сделал из болта. И чуть-чуть подтянул, буквально градусов 30. И звук исчез. Сейчас проверим. И гайку вот эту законтрил, поставил ее в прежнее положение, законтривал его зубилом. Звука сейчас нет, но сейчас проверим на ходу, как будет руль возвращаться или нет. Дай бог, чтобы все было нормально.